Здравствуйте, уважаемые телезрители! Молодежные инициативы, возникающие как ответ на очень важные вопросы в обществе, это хороший показатель гражданской активности. Сегодня мы вам расскажем об одной из таких инициатив. Они именуют себя Центр Абхаз-Деск. Каждый день у них собирается большое количество людей разного возраста, профессий, конфессий и национальностей. Большинство из них – репатрианты, недавно вернувшиеся в Абхазию жить. Абхаз-Деск – это такая площадка, куда люди приходят и в непринужденной форме изучают английский и абхазский языки, участвуют в воркшопах, общаются, находят друзей и чувствуют себя частью абхазского общества. My name is Kali Singh. I will explain it when everybody comes. And get everybody to engage. My name is Kali Singh. I was born in London. Exotic a little bit. Is he Brazilian? Nice to meet you. Как пришла идея? Это нас часто спрашивают, как возникла такая идея. Она витала в воздухе уже давно. Скажем, у меня она витала несколько лет, особенно остро после моего пребывания, скажем, учебы в Турции. Когда ты возвращаешься, да, ты там тесно общаешься с диаспорой, возвращаешься, тебе хочется что-то здесь делать. Такая идея была не только у меня, но и у нескольких, у 4 еще ребят, которые в нашей инициативной группе. Сначала мы с Битюль сели и обсудили, что же не так, чего нам не хватает для того, чтобы стать немного счастливее и почувствовать себя чуть более комфортно. Тем более Битюль как раз в это время приехала сюда пожить, попробовать, да, узнать ближе, что такое Абхазия, не просто приезжать на летние каникулы, а вот посмотреть, можно ли себя здесь найти. И она столкнулась с какими-то определенными проблемами. Да? Естественно, ничего не бывает гладко, но какие-то языковые проблемы, какие-то проблемы в незнании своих прав и обязанностей как гражданина. И когда мы это периодически обсуждаем, мы понимаем, что это проблемы не только ее, но и большей части репатриантов, большей части ребят, которые приезжают в Абхазию даже не жить, а на какое-то время. Потом мы посмотрели на то, что у очень многих местных ребят, да, которые не репатрианты, да, они не дружат, у них очень мало друзей, если вообще есть, из репатриантов. То есть это такие вот, скажем так, в одном обществе два такие полюса: полюс репатриантов и полюс местных ребят, да, которые вот друг с другом никак, в принципе, практически не пересекаются, не общаются. Естественно, это все обрастает стереотипами определенными, да. Когда у нас есть ачара. Да, на свадьбе. Да, свадьба. Это Амрзакан. А подожди, Битюль, ты, получается, музыкант? Ты это Не профессионально, но я люблю. В XIX веке мы были, можно сказать, изгнаны из наших родных земель. Мы выросли, слушая истории об Абхазии, которую мы никогда не видели. С 7 лет я танцую абхазские национальные танцы, играю на традиционных музыкальных инструментах. Так стараюсь быть ближе к нашей собственной культуре. Помимо турецкой культуры, я была воспитана и в абхазской культуре, находясь там, в Турции. И мне хотелось знать и увидеть, какова же реальная жизнь в Абхазии, потому что я корнями из этих мест, отсюда мои предки, и при этом у нас не было никакой связи с теми, кто остался здесь. И я подумала, я могла бы на 1 год все оставить там, в Турции, и могла бы приехать сюда. Я верю в то, что здесь у меня все еще есть родственники, которых я даже не знаю. И я не могу разговаривать с ними, и поэтому я решила выучить абхазский язык, выучить русский и связаться с ними, чтобы увидеть мою большую семью.
помню, когда мы встречали самолеты, да, с теми, кто приехал из Сирии. Я тоже помню. Да, то есть тогда это было настолько массово, тогда это было настолько на таком подъеме, приехали эти сотни там, людей, и было очень много молодежи, мы с ними познакомились, общались, но этого не хватает. Потом они как-то, кто-то адаптировался, кто-то нет, но все-таки. Когда мы с ними тоже общались, мы поняли снова, вышли на те же самые проблемы и сказали, что ну, давайте вот как-то это оформим в какую-то инициативную группу, напишем все это в проект. Из этого родился проект Абхаз-Деск. Почему Абхаз-Деск? Потому что мы взяли, скажем так, вдохновение с Юродеска. В Европе это очень популярная такая штука, когда, вы знаете, в Европе очень много программ молодежных, да, есть Erasmus+, есть EVS, есть очень большое количество программ обучающих по обмену и так далее. Любой молодой человек может обратиться в Евродеск и узнать информацию, касающуюся учебы, законов, языков, работы и так далее. То есть такая вот база данных. Меня зовут Джансет Аритай, я абхазка и родилась в Сирии. Мы переехали сюда жить около 4 лет назад. Я училась на факультете графического дизайна в АГУ. Это моя первая работа здесь, в Абхаз-Деск, с Энджи, Битюль, Сюзан и Иналом. Для меня это очень счастливый случай и удача работать тут. Моя мама работает в теплице. Мой папа работает вместе с дядей в строительной компании. Для меня самая большая проблема – это язык. Наш язык, на котором мы не можем разговаривать. Даже когда сотрудник ГАИ останавливает меня, когда я вожу машину, он сразу начинает говорить со мной по-русски. И я, честно говоря, начинаю злиться и не понимаю по-русски, и даже по-абхазски не понимаю. Но я хочу, чтобы он говорил со мной по-абхазски. Мы живем в Абхазии, на нашей родине, и вы вот никогда не жили вне Абхазии, вдали от нее. Это мы были вдали, не могли тут жить. И я очень хотела бы, чтобы все тут разговаривали по-абхазски. И я не против русского языка вовсе, на нем разговаривают во всем мире, но все же у нас есть свой язык. Если мы потеряем его, мы потеряем культуру. Мы можем сказать, он такой сложный, я не могу его учить, но я говорю себе, это твой родной язык, и ты должна его учить. Сложно он или нет? Можно продолжать уверять себя, что он трудный язык, я не могу, трудный, не сумею выучить, но нужно сказать себе, это наш родной язык, мы должны его учить. Изначально мы то есть мы себя не позиционируем ни в коем случае как какая-то языковая школа, опять не поймите неправильно, это тоже не языковой проект. Просто одно из мероприятий этого проекта, да, одно из того, что мы запланировали, это является язык. Тут, то есть, опять же, почему абхазский язык? Потому что абхазский язык объединяет всех. То есть мы живем в одной стране, в этой стране есть государственный язык, его должны знать все. Максимально нужно создать возможность для того, чтобы все люди, проживающие в этой стране, говорили на своем родном языке, то есть, например, на абхазском языке. И обучаются они наверняка просто разговорно. И обучаются они разговорно, то есть мы не ставим цель обучать грамматике очень глубоко или вот алфавиту какому-то, потому что это занимает очень много времени. Мы считаем, что для того, чтобы правда начать использовать абхазский язык, да, нужно выучить какие-то слова, какие-то диалоги, так, чтобы это чувствовалось в каждодневной какой-то вот в ежедневной жизни, скажем так, да, вот человек пошел на рынок, ему нужно что-то купить, вон там он будет использовать этот разговор на абхазский. India, Punjab. Anybody know about Punjab? Punjab has a connection. Connection, Punjab Abkhazia connection. What is this? They play same sport. Okay, sorry. Have you ever been there? What is your name? Good, nice. What is that?
В начале этого проекта меня одолевали сомнения, будут ли ходить к нам люди, захотят ли они быть здесь с нами. А потом я стала замечать, что день ото дня к нам приходит все больше и большее количество людей. Имею в виду, что в самом начале я и не могла себе представить, что 26 человек будут ходить на урок абхазского языка и 24 человека в клуб разговорного английского. И все это местные люди, армяне, абхазцы, арабы, что заставляет меня думать, что мы идем по правильному пути. То есть, если все эти люди приходят сюда по собственному желанию, это значит, что им нравится проводить здесь время. И это единственная наша цель — весело проводить время вместе, приобретать здесь друзей, наслаждаться своим пребыванием в Абхазии. Всегда существовали проблемы с языком и общением, но тут в Абхаз-Деске я этого не ощущаю и не чувствую себя дискомфортно. Я встретила тут много новых друзей. Я говорю немного и по-абхазски, и по-русски. И тут я встречаюсь не только с моими друзьями из Сирии. Я работаю тут как менеджер офиса, провожу тут целый день, встречаю людей с совершенно разным бэкграундом, абхазцы из Турции, из Сирии, местная молодежь. Для меня из всех занятий самое важное — это уроки абхазского языка. Это интересно и очень значимо для меня учить родной язык. Некоторые очень скептически сначала смотрят, потому что все-таки то, что мы здесь делаем, это такое неформальное, с одной стороны, образование тоже, да, а некоторые привыкли к очень формальному, им очень сложно выйти за рамки. А для нас важно создать такую свободную атмосферу, где никто никого не напрягает, и человеку самому хочется чем-то поделиться, да. Такие элементарные моменты, как вот можно прийти, сделать себе чай, кофе, посидеть и пообщаться, на самом деле для очень многих людей являются отдушиной, скажем, для того, чтобы высказать что-то. Есть очень много ребят, у которых, кто не знает своих юридических каких-то прав, правовых каких-то вот вопросов имеет. Для этого у нас есть, у нас Дана Кучба проводит юридические семинары, какие-то ролевые игры делает, да, разбирает какой-то юридический вопрос, тему какую-то, и, собственно говоря, отвечает на вопросы. Очень часто много вопросов к юристу возникает во время таких семинаров. Если честно, мне нравится быть здесь, я вовсю наслаждаюсь каждой минутой, проведенной тут, и стараюсь по возможности познакомиться и встретиться с как можно большим количеством людей. По сути, этот проект — это часть моей собственной потребности видеть людей, говорить с ними, практиковать язык и, наконец, учить его. И это прекрасная возможность. Если тут у меня появится семья, я всегда буду поддерживать с ними связь. И даже когда меня не будет в Абхазии, я буду далеко, мое сердце всегда будет здесь. В общем, мне нравится быть тут, нравятся люди тут. Конечно, и плохой опыт бывает, но такое может произойти и в любой другой стране мира, не только в Абхазии. И тут уже важно, как ты смотришь на эти неприятности. Если ты смотришь плохо, то будешь видеть только плохое. Я же обращаю внимание только на плюсы, стараюсь видеть во всем хорошее. Битул, расскажи, пожалуйста, как вы познакомились вот с Анжелой, например? С Анжелой я живу в Эскишехире в Турции, и она была студентка в Эскишехире. То это уже 5 лет. 5 лет. Мы познакомились, да. А ты помнишь вот первое впечатление? Получается, вы учились вместе или как? Нет, мы учились не вместе. Битуль раньше меня закончила университет, и она училась в Измире. А когда я приехала в 2013 году в Турцию, мы сразу с ней не познакомились, нас общие друзья свели. Но это было так очень, как сказать, так, хащурок как-то сразу, чтобы зачем, мы так просто по Фейсбуку пообщались. И потом мы увиделись на одной встрече в Дернеке, когда приехали гости из Абхазии, и как бы она поняла, что я единственная студентка-девушка в то время среди наших студентов была. И она говорит, так, это ты, та самая. И после этого мы больше начали общаться. И на самом деле наша дружба началась с уроков абхазского языка, который я давала некоторым друзьям. А почему тебя заинтересовал абхазский язык? Вот? Потому что я абхазка, но я должна разговаривать абхазски. Поэтому я хочу изучать абхазский язык, и Анжела помочь мне. Например, нам важно было иметь офис.
да, то есть чтобы это был какой-то центр в доступном месторасположении, куда люди могут прийти не только на само мероприятие, а в течение дня. И, например, в данном случае как бы вот офис Зурабачпа, Центр «Мир без насилия», который нам позволила пользоваться Дарила Чичевна Пиля, мы пользуем, то есть как бы он у нас с утра до вечера открыт. Любой человек может прийти со своим компьютером, со своей книжкой, со своим бутербродом, да, прийти, заниматься здесь, слушать музыку, общаться, то есть, опять же, использовать это пространство так, как ему нужно. Да, еще у нас есть English Speaking Club, то есть разговорный клуб английского. Опять же, мы не учим английскому, просто ребята, которые хотят практиковать свой английский, очень разных уровней, они приходят. У нас есть иногда возможность побаловать себя таким native speaker'ом, да, который приезжает откуда-то из-за границы. Носитель языка. Носитель языка, да, правильно, который приезжает откуда-то, и мы сразу так вылавливаем этого человека, зовем в гости. И часто люди соглашаются подготовить какую-то тему, провести это занятие. И, например, на последнем Speaking Club у нас было колоссальное количество людей, там около 26. Иногда приходят преподаватели даже. Казалось бы, такая мелочь, как какой-то разговорный клуб английского языка, да, который во всех странах, при любых университетах, школах всегда априори есть. Здесь вызвало очень большой ажиотаж, и люди как бы пишут: а, это вы там с этого, у вас там этот английский клуб. Здесь молодые люди могут находить информацию, они могут там спрашивать о том, как приехать в Абхазию, как быть, скажем так, хорошим гражданином, как знать свои права, есть ли у них какие-то вопросы по языку, можно, то есть как бы много чего, с чем сталкиваются люди, приехавшие в Абхазию, да? Но при этом Абхаз-Деск не проект для репатриантов, мы всегда это подчеркиваем, он категорически не для репатриантов. Он для ребят, которые родились, выросли в Абхазии, для ребят, которые сюда приехали на каком-то этапе, для того, чтобы они могли взаимодействовать. То есть насколько нужно репатриантам вот эта возможность для взаимодействия с местными ребятами, настолько необходимо ребятам, живущим в Абхазии, эта возможность взаимодействовать с репатриантами. Естественно, как бы, к сожалению, такие инициативы, они не находят поддержку в таких масштабах, в которых нам бы очень хотелось, да, вот. Но для начала, да, так как это первый такой вот наш, скажем так, эксперимент нашей инициативной группы, мы его проводим вместе с организацией Адыга-Хаса Республики Абхазия, за что мы, например, мы очень им благодарны, потому что все-таки как инициативная группа мы, к сожалению, не можем, мы не зарегистрированы пока нигде, и вместе с Адыга-Хаса мы подали на грант. Этот проект осуществляется при поддержке ЕС и ООН. Это такая программа поддержки гражданского общества. Продолжительность этого проекта 9 месяцев. Сейчас идет 3-й месяц проекта. Не знаю, возможно, люди, которые ходят сюда, так увлекутся, что захотят продлить этот проект, тогда мы будем стараться думать, как все это профинансировать, чтобы Абхаз-Деск продолжил свое существование. Не могу сказать точно, как все это будет, но если люди захотят приходить сюда, встречаться, общаться, проводить время вместе, проект перейдет на волонтерские начала. Такой была наша встреча с ребятами, которые взяли на себя смелость организовать Абхаз-Деск. Мы желаем им удачи и ищем для вас новых героев. До новых встреч в эфире.